Siddhant Saraswati Vijayate Gauriya Goshti Pati Bande Guru Pada Dandam Bhakta Binda Samannitam Sri Chaitanya Prabhum Bande Nitta Ananda Sahoditam Sri Nanda Nanda Nanga Bande Radhika Charano Dayam Gopijano Samayuktam Bindavanam Manoharam Vancha Kalpataru Vashyakipa Sindhu Bhavacha Patitanang Pavune Bhavishnavibhyo Namo Namaha Mukam Karoti Vacha Lang Pangum Lang Haitikirim Yat Kipatam Hangavandi Paramananda Madhavam Vrindavai Tulsidevai Piyavai Keshava Sacha Shna Bhakti Pade Devi Sattvattvai Namo Namaha Narayana Namaskritta Narun Chaiva Narottamam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jayo Madhira Sankirtane Krishna Kathopadesha Gauriya Patrasya Prakasanecha Sadhanurakta Guru Bhakti Yukta Bhakti Pramadaksha Jagod Bharanam Deyam Sada Paribhavagnam Avishtaduham Tethas Padam Sivavirinchanutam Saranyam Vittatiham Punotopal Bhavadiputam Bande Mahapurushate Charunarvindam Yat Pada Pallavanakachandamani Chataya Bispurji Takimapikabhavadushuadarshi Purunanuragara Sasagara Saramurti Saradhikamai Kadam Kipam Karosh Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Bindu Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Bindu Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Ajanulambita Bhujau Kanuka Bodhatu Sankirtanai Kapitaro Kamala Yataksho Vishambaro Dijavaro Jugodharma Palo Bande Jagat Priyakaro Karuna Bhataro Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Namami Gange Tava Pad Pankajam Sura Surair Vandito Dibharupam Bhuktin Chamuktin Chatada Sinitam Bhavan Rupe Nasada Naranam Ganga Taranga Ramaniya Jata Kalapam Gauri Niyantara Vibhushi Tavam Bhagam Narayano Priyam Anango Madhapuharam Varanasi Purapati Bhajavi Shanatham Vagi Sajusra Badane Lakshmi Jasacha Bhakshasi Yasyasti De Sambhid Vam Nishingamaham Bhaji Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare
Evam Guru Pasanaika Bhaktya Vidya Kutarena Sitena Dhira Vibhrishya Jiva Sayamayam Apramatto Sangbrishcho Atmanam Atho Tejyastram. Evam Guru Pasanaika Bhaktya Vidya Kutarena Sitena Dhira Vibhrishya Jiva Sayamayam Apramatto Sangbrishcho Atmanam Atho Tejyastram. Gaudiya Goshtipati, Шишила Бхакти Сиддханта Сарасвати Госвами Такур Прабхупад, Парамахамса Джагадгуру сказал, гуру невозможно избрать или выбрать, ачарья не может быть избран. Становление ачарьи — это естественное явление. Гаудия Гоштипати Шишила Бхакти Сиддханта Сарасвати Госвами Такур Прабхупад Парамахамса Джагадгуру сказал, ачарью нельзя выбрать или избрать. Это естественное явление. По милости Садгуру Дева, по желанию Бхагавана, вы увидите автоматически какую-то огромную силу в каком-то преданном, и он для него является возможным стать ачарьей. Таким образом происходит. В прошлый раз я сказал, что Гуру Пад Падма, он всегда готов дать нам полную силу. Не то, чтобы он себе там что-то оставит, он даст все, но нет таких кандидатов. Поэтому Гуру Пад Падма, он не дает эту силу, но он может ее дать. Если мы полностью гармонизируем наши сердца с Гуру Пад Падмой, то есть тогда Гуру Пад Падма, он нам даст полную силу. Не существует таких секретов, которые Гурудев не смог бы открыть своему снигдашище. Но, конечно же, перед другими учениками Гурудев может скрыть какие-то вещи. Конечно же, Гурудев никогда не скроет ничего важного от своего снигдашище. Не существует таких секретов, которые Гуру Пад Падма не открыл бы своему снигдашище. То есть условие — это что вам нужно быть снигдашище. И в прошлый раз я вам в предыдущие дни объяснил значение слова «снигда». В словаре, если вы посмотрите значение слова «снигда», оно переводится как «трезвый», «разумный». Но это значение, оно здесь не применяется. А «трезвый» — это личность очень трезвая, то есть разумная. То есть это материальное значение. Но в слове «снигда» заключен глубочайший смысл. Когда вы полностью приняли этикет Гуру Пад Падмы, его ачаран, и вы исполняете его желания, вы действуете подобным образом, когда вы приняли всю шастрагьяну от него, когда даже люди какие-то извне, значит, те, кто не живут в храме, ну, кто совершает баджан, даже такие преданные могут понять, что могущество Гуру Пад Падмы, оно перешло в кого-то, как в случае Шрила Вамана Госвами Махараджа. Джайдев Госвами написал киртан Кешава Дрита Вамана Рупа. И это применяется в жизни Вамана Госвами Махараджа, Кешава Госвами Махараджа. Кешава Махарадж, он явился в форме Вамана Госвами Махарадж, то есть Гурудев явился в форме ученика, потому что вся Сиддханта Гурудева, этикет, ачаран, все перешло в ученика. И Ваман Госвами Махарадж, он мог понять все, что имел в виду Кешава Госвами Махарадж, даже до того момента, как Кешава Махарадж начинал говорить. И разница только в их в способе, как они об этом говорят. То есть Кешава Махарадж, казалось бы, он такой более суровый, а Ваман Махарадж более такой мягкий. То есть сила Гурудева, она может полностью проявиться в сердце снигда ученика. То есть при условии, что он полностью в линии Гуру Парампары.
Я объясню шлоку, с которой я начал. И потом мы вернемся к обсуждению нашей темы. Эвам значит таким образом. Эвам пракарена. Таким образом. Таким особым образом. Возможно, вы слышали уже значение слова «упасана». «Упасана» означает поклонение. Но опять же, то есть буквальное значение — это поклонение, всего лишь поклонение. Вы найдете перевод этого слова как поклонение, но «упасана» не означает только поклонение. На санскрите это «упа» плюс «асана». Вам нужно будет поместить свою асану перед Гурудевом и держать ее там постоянно. Не то, что вы можете сзади Гурудева присесть где-то и делать то, что Гурудев никогда не делал. Но люди глупые, они не понимают этих вещей. Невозможно. И уровень сознания, он падает до такого, он упал до такого низкого уровня, что это чрезвычайная ситуация. То есть люди теряют здравый смысл. И поэтому мы даже не можем иметь такие ожидания, что люди поймут. Ситуация очень опасна. Бхактивинод Такур, Прабхупада, они всегда хотели поддерживать некий стандарт, некий идеал. Вамана Госвами Махарадж, Кешава Госвами Махарадж. Они хотели поддерживать определенный стандарт. Когда стандарт снижается до низкого уровня, тогда мы имеем дело с ситуацией, когда все на одном уровне, и тогда все говорят: «О, мы все равны, все на одном уровне, мы можем петь Харе Кришна». И люди таким образом хотят доказать, что у них, что они адаптируются, что они тринадапи, но это ошибочно. То есть принесите мне их харикату. То есть я вам объясню, почему они говорят какие-то вещи. Адаптироваться. Прабхупада, он сказал, последние слова Прабхупады, они включили в себя вот эту вот фразу по поводу адаптации. Адаптация — это не значит, что нам нужно потерять все наши качества, то есть и спуститься на общий уровень какой-то. То есть это, они говорят, что это вайшнавизм. То есть отказаться от всех хороших качеств. Но Прабхупада этого никогда не имел в виду. Адаптироваться, то есть обусловленные души, им нужно пробовать адаптироваться с возвышенными преданными, к возвышенным преданным. И по милости возвышенного преданного обусловленная душа на него будет смотреть, она научится этикету и так далее, она постепенно возвысится. Например, вы обусловленная душа, брахмачари, и вас могут простить. То есть приспособиться, то есть вот этот adjustment. Но это не значит, что Махараджу нужно спускаться на уровень обезьяны и становиться такой же обезьяной, как и все остальные обусловленные души. Но сейчас люди объясняют таким образом, вот это вот, как приспособиться, адаптироваться. Когда если я вам буду рассказывать об этом, о значении этого слова, потребуются целые недели. Я вам могу привести пример один. Вы получите шок. Приспособиться, адаптироваться — это не значит вот это все. То есть если мы будем ко всему приспосабливаться, то как мы вообще достигнем какого-то уровня? То есть
Да. И мы даже никому не позволим, никому возвыситься. Если мы увидим, что кто-то возвышается, то мы сразу же попытаемся его спустить вниз. Вы думаете, что я вам рассказываю какие-то истории? Я это все видел своими глазами. Во Вриндаване по приказу Гуру Махараджа я поклонялся Дауджи. А с утра я помогал каким-то преданным брамачари в шафране совершать перевод. Это ученик Бхактивал Тирти Госвами Махарадж. Очень хороший, преданный. И он спрашивал, вопросы задавал. В общем, я с ним встречался в храме. Мы совершали служение. И вот этот преданный, он очень был искренним. Он переводил харикатху, он спрашивал разные вопросы. Я увидел, я заметил, что он стал обретать силу. Он выучил шастра Сиддханту. И был еще один преданный рядом с какой-то местностью, он ко мне подошел сам. Я был в Шуктале, где Шукадева Госвами читал Бхагаватам Парикшит Махараджу. И там меня пригласил один Махарадж, и я туда там сходил туда, и я просто посмотрел на то, как на его ачаран, и я понял, что он майявади. Но я пришел туда впервые, но это был последний мой раз. Но тем не менее, там был один преданный, и он хотел меня отвезти в машине от станции. То есть он хотел со мной поговорить по дороге. И вот он стал задавать вопросы, и он привлекся. Я, в общем, я вернулся, а потом он узнал, где я остановился, и из той местности он приехал ко мне. Я был во Вриндаване, и, в общем, я вернулся и увидел этого преданного. «Зачем ты вернулся?» И он ответил, «Я не хочу там жить, мне там не нравится, я хочу дикшу получить у тебя». Но я не даю дикшу. И многие люди ко мне обращаются, я говорю всем, слушайте харикатху. И потом он стал со мной ездить в разные места. И Пурушоттам знает он этого преданного. То есть он ездил со мной в разные местности, даже в Панджаб. И даже когда приходили репортеры, и вот этот вот преданный, он давал им суть харикатхи. И вот этот преданный, он всего со мной был 6 или 8 месяцев. То есть он, когда я говорил харикатху, он подготавливал краткое такое сочинение по харикатхе и давал репортерам. И люди удивлялись, как он так сильно вырос духовно. И в итоге из-за плохого общения он пал, вот этот преданный. Общение — это очень важная вещь. Если вы создадите вот этот вот общий уровень, и когда все одинаковые, то вы тогда очень жестоки. И вот этот вот... Если я правильно поняла, другой преданный, который был ученик Бхактивал Госвами Махарадж, он всему научился, он стал проповедовать, и он был таким разумным человеком, не обладал камой, и у него были деньги, он из богатой семьи, то есть положение и так далее. Так много преданных, с таким большим количеством преданным такое случается. То есть, и в итоге что случилось?
То есть все любили этого преданного, а его духовные братья, какие-то духовные братья, они стали завидовать ему, даже его избивали. «О, почему ты так говоришь? Ты хочешь переплюнуть нашего Гурудева?» В общем, они его даже побили, и ему пришлось оставить мат и вернуться домой. Он из Панджаба. И вот такое случается в храмах. То есть если увидят, что вы возвышаетесь в баджане, они вас попробуют остановить. Я не знаю, почему так происходит. Если вы говорите, вы кто-то на словах говорит, что «О, слушая твою харикатху, я набираю силы». То есть это то, что ты говоришь на словах. Но на самом деле ты устраиваешь какие-то политические игры, чтобы люди не ходили, не слушали харикатху. И вот так происходит. И я удивляюсь. Даже материалисты, они не могут спуститься до такого уровня низкого. Ситуация в наши дни такая опасная. Я вам приведу пример. Даже животные, они лучше людей, намного лучше, потому что животные, они не могут спуститься до такого уровня. Они могут максимум вас укусить. Животные, они намного лучше в наши дни. Они не загрязняют окружающую среду, они не разрушают окружающую среду. Если увеличится количество животных в мире, это хорошо, потому что они не станут уничтожать природу и природный баланс. Но люди этим занимаются. И я вам могу доказать это. Люди уничтожают окружающую среду, уничтожают природный баланс, прикрываясь цивилизацией. Что вы называете цивилизацией? Цивилизация — это харибаджан. Ничто иное — это не цивилизация. Если вы не совершаете харибаджан, значит, вы не цивилизованный. Я вам могу привести один-два примера, и потом я вернусь к обсуждению основному. И я могу связать это обсуждение. Прабхупада, он отправился в университет Варанаси. И там был один очень известный ведантист. И Прабхупада, он там дал харикатху на тему веданту. И они сказали: «О, Прабхупада, ты то, что ты говорил, оно, конечно, все это очень красиво, но мы ничего не поняли. Мог бы ты объяснить попроще?» И Прабхупада ответил: «Лучше будет, если вы подниметесь до этого уровня и поймете, потому что если я спущусь на ваш уровень, то я потеряю стандарт. Попробуйте понять». Бабаджи говорит, публиковать цитаты, видео делать отдельные и распространять. Говорит, даже останови публикации видео и сделай вот эти вот цитаты. В общем, нельзя спускаться на низкий уровень в проповеди. И Прабхупада говорил харикатху кому-то, и ему сказали: «Можешь ты нам попроще объяснить, потому что это очень сложно нам понять». И Прабхупада сказал: «Если я спущусь на ваш уровень, то это будет неразумным. Если саду, который говорит харикатху, он вам даст милость поднять ваш уровень, тогда это лучше». Прабхупада сказал: «И тот, кто говорит харикатху, если он вас благословит, и если вы предрасположены, то есть и если ваш уровень поднимется, разве это не хорошо?»
но а вы мне рекомендуете, как сказать, понизить мой уровень. Поэтому Садананда с вами, я знаю, что совершается неправильная проповедь. Бхагаван что-то сделает, может быть, сегодня или завтра. Я обладаю верой в Нитьянанду. А неправильная проповедь должна быть остановлена. Я думаю, что это заговор Майи и Кали. Шрила Садананда с вами, Шрила Ванаго с вами Махарадж, Шрила Госвами Махарадж. Они хотели следовать этим наставлениям Прабхупады. Посмотрите, и демоны, они неправильно интерпретируют слова Прабхупады, но я вам дам прямые доказательства. Прабхупада, он хотел поддерживать стандарт, и на словах, в книгах он никогда не спускался на низший уровень. Он никогда не хотел... Он никогда не учитывал и не одобрял компромиссы с чем-то непреданным. Компромисс значит, что вам придется отказаться от чего-то хорошего и принять что-то плохое. То есть как можно сказать, что их проповедь была бесполезной? Это было наставление Прабхупады. Они поддерживали стандарт. Все, что они говорили, все, о чем они писали, я могу бросить вызов всему миру. Это не мое ложное эго. Они могут... Пусть они мне принесут книги Садананда Свами. Насколько качество высоко. Госвами Махарадж, Вана Госвами Махарадж. Их слова... Как вы можете сказать, они следовали наставлению Прабхупады, и они поддерживали стандарт Прабхупады. А вы интерпретируете неправильно и говорите, что они провалились. Вана Госвами Махарадж был огромным профессором, а вы их оскорбляете. Они неудачники. Тогда Прабхупада тоже неудачник. Если они провалились... Но они же представители Шрилы Прабхупады. Если они провалились, тогда и Прабхупада провалился. Вы это имеете в виду? Или что вы имеете в виду? Прабхупада сказал им поддерживать стандарт, поэтому они говорили перед королевой, перед представителями высшего общества. Прабхупада не сказал спуститься на низкий уровень и создать какую-то общую платформу. Они могли бы это сделать, но я много раз вам уже сказал, что абсолютная проповедь, она требует большого времени, чтобы проповедовать таким образом твердым. На это требуется большое время. Кто готов принять абсолютную истину? Скажите мне. Никто не готов к этому. Абсолютная истина — это высокий стандарт, поэтому Бхактивинод Такур говорит, когда количество отрешенных людей растет, то есть брамачари, саньяси, шафрановые одежды и данды, то есть когда количество отреченных увеличивается, это должно быть заговор Майи, потому что быть саньяси — это не просто какие-то обусловленные души становятся саньясами. То есть даже они не могут жить в храме, как положено. Это не мой вызов. Если вы синтерпретируете это неправильно, то есть вы не... Вы можете разрушить свою жизнь. Они не могут даже поддерживать кровать в чистоте. Они не могут даже обладать чистым зрением. То есть как можно давать саньяс таким людям, чтобы создавать проблемы в обществе? И люди не могут дать мне ответ. Но это происходит. То есть они так поступают, дают саньясу неквалифицированным людям. Прабхупада по приказу Вана Госвами Махарадж, Госвами Махарадж, они следовали приказу Прабхупады, они могли спуститься на низкий уровень.
Но такого рода проповедь, то есть на высоком уровне, люди, они не готовы принять такую проповедь, потому что под прикрытием баджана они хотят наслаждаться, они хотят стать популярными. Чистые гуру вайшнавы, они смотрят на настроение обусловленных душ, и в зависимости от этого они пробуют их спасти. Гуру вайшнавы, если вы любите гуру вайшнавы, они могут вам ответить, они, когда они понимают, что вы их любите, и они в соответствии с этим, они прольют свою милость, ну, то есть проявят их любовь к вам, но не таким образом, как вы думаете. То есть они могут вас благословить. Бхагаван Шри Кришна, он хотел оставить Удаву здесь, для того, чтобы тот стал Ачарьей. Бхагаван Шри Кришна решил оставить Удава Махараджа здесь как истинного Ачарью, и чтобы весь мир мог получить абсолютное благо. В шастрах написано, когда один чистый вайшнав, как Шридхар Махарадж, Бхакти Прамод Пури Госвами Махарадж, то есть если присутствует хотя бы один чистый вайшнав, это очень благоприятно, и мир может выжить. Так написано в Падма Пуране. Когда вайшнавы уходят, то эта земля, она плачет. О, сейчас чистый преданный, он оставил этот мир. И это не какая-то необоснованная философия. И в вечернем классе я вернусь к этой теме. Когда Харидас Такур, он оставил свое тело, Махапрабху заплакал и сказал, Харидас, он был самым драгоценным сокровищем на этой земле. И сейчас Харидас, он нас оставил, это означает, что Матаджи, земля, Притиви, она потеряла это сокровище. Когда Махапрабху отправился с Харидасом на океан и омыл водами океана тело Харидас Такура, Махапрабху пальцем указал на океан и сказал, «Океан, будь осторожен, будь внимателен. Сегодня ты стал местом паломничества, самым возвышенным местом паломничества, омыв святые стопы Харидаса, получив воды, омывшие тело Харидаса, ты стал самым возвышенным местом паломничества. Когда кто-то примет омовение в твоих водах, это будет очень благоприятно для этого человека. Это самое наивозвысшее место паломничества с сегодняшнего дня. Бхагаван Шри Кришна, он хотел оставить Удаву как истинного Ачарью. Я вам сейчас о Харидасе рассказываю. Сейчас я вернусь к нашей теме. Бхагаван Шри Кришна, он хотел оставить Удаву здесь, в этом мире, чтобы тот стал Ачарьей. Истинным Ачарьей. Ачарья — это такая привлекательная личность, только посмотрев на него или обсуждая одну-две темы, вы можете изменить свое поведение. И когда у вас есть какие-то неправильные представления, грязные представления, если вам удастся как-то поговорить с вайшнавами, вы изменитесь. И в Чайтанья Бхагавате написано, что Харидас Такур, он просто посмотрел на заключенных. Харидас Такура арестовали
без какой-либо причины, и потом его освободили. Но все заключенные, они смотрели на Харидаса, и посмотрели и сказали: «О, ты сейчас уйдешь». То есть он заключенный, просто с ним провели какое-то время. И Харидас Такур сказал им, посмотрел на них, и он благословил их и сказал: «Не думайте, что я ухожу, я с вами, нет проблем, вы получите благо, не переживайте». То есть, когда вайшнавы смотрят на кого-то, они могут передать силу, они могут благословить, пролить свою милость. То есть заключенные, они все трансформировались, превратились в преданных. Я вам могу привести много примеров йогов, гьяни. Много таких примеров. И Бхагаван также подтверждает в Бхагавадгите. Многие йоги и гьяни, они стали преданными. Признак саду — это тот, кто в состоянии изменить ваше сердце, как Харидас Такур. Он превратил Лакшаиру, которая была самой лучшей проституткой в той местности, он превратил ее не просто в великую преданную, а в сокровище Спаршамани. Написано, написано в Чайтанья Бхагавате, что Харидас Такур — это философский камень Спаршамани, и он превратил Лакшаиру не просто в сокровище, не просто в золото, а в такой же философский камень. Философский камень, когда вы дотрагиваетесь философским камнем до железа, оно превращается в золото. Но Харидас Такур, он сам философский камень, и дотронувшись, условно говоря, до Лакшаиры, он ее превратил в точно такой же философский камень. И таким образом, когда она дотронется, условно говоря, до кого-то другого, то они тоже изменятся. Вот почему тысячи великих ачарий, они стали приходить к Лакшаире, чтобы получить ее даршан, потому что Лакшаира... Он, Харидас Такур, сказал ей: «Ты можешь оставаться в этом баджан-кутире». Лакшаира получила место в баджан-кутире своего гурудева. Он сказал: «Ты можешь жить здесь, все, совершай три лакх, то есть три раза по 64 круга харинамы, и все придет к тебе, просад, ни о чем не переживай». Это все правда. Это не какие-то сказки. Это реальные события. Но она не поклонялась божествам. Харидас Такур, он имел деревце Тулси, и перед Тулси он воспевал святые имена. Но у вас нет такой возможности, то есть вам нужно совершать служение. И вчера я вам уже сказал, или позавчера, вот это вот признак ачари. Это из Вайпураны. Ачарья — это тот, кто может помочь вам принять этикет Сиддханту Вичар, настроение баджана, то есть это ачарья. Я могу увеличить количество обезьян, но это не доказательство того, что я большой ачарья. Важно количество осознавших себя душ. Одна осознавшая душа, по крайней мере, поможет другой душе осознать себя. Гурудев, прежде чем оставить этот мир, он оставит огонек. То есть он так все устроит, что, по крайней мере, один из его учеников, он станет как отец.
То есть сын как отец. То есть он оставит осознавшую себя душу после себя. Вчера я обсуждал столько много вещей. Бхагаван Шри Кришна сказал, я нахожусь в дживах, и есть шесть чакр, я могу вам перечислить их, то есть они располагаются в разных местах, то есть и йоги, как они достигают успеха в йоге? Успешная йога означает, что они хотят встретиться с Параматмой. Параматман пребывает в теле, и она путешествует по шести чакрам. Когда вы садитесь в определенное положение, то есть нужно правильно это все делать, не все могут это делать. Когда йоги практикуют под руководством какого-то гуру, если вы попробуете это самостоятельно делать, у вас ничего не получится. Нужно делать это под руководством гуру. Если вас, если кого-то укусила змея, то есть существует очень много книг, которые содержат мантры змеям и привидениям и так далее. Вы можете пойти на рынок и купить всякие разные книги и запоминать различные мантры. Если вы будете применять эти мантры в определенном случае, то они не будут работать. Но те мантры, что вы получили от гуру, который обладает, ну, то есть применяет эти мантры, которые работают, то тогда эти мантры будут рабочими. Когда Гуру Махарадж рассказал такую историю, он когда был маленьким мальчиком в их деревне Гангарам, одного человека укусила змея ядовитая. И человек пал на землю, и практически он уже умер. То есть все знали, что, ну, что он умрет, потому что змея была ядовита. И тогда все местные жители, они обратились к одному, к такому гуру, который практиковал эти вещи. То есть он мог спасти этого человека. То есть ему сказали, спаси нашего ребенка, мы тебе заплатим, сколько ты захочешь. И тогда этот человек, мужчина, он увидел все. Когда кусает змея, вы увидите, ну, укус как бы состоит из двух проколов, двумя зубами. После чего Гуру Падма, он написал это в статье, и у меня есть эта статья, непереведенная. Гуру Падма пишет, что тот человек, он, у него было три ракушки, и он стал в них шептать мантры. Это реальное событие. Он стал повторять какие-то мантры. И тогда эти ракушки, они полетели. И они улетели в то место, где была змея. Змея уползла, и кто знает, где она была в тот момент. Но ракушки, они ее взяли вот так вот, здесь и тут. Три ракушки ее взяли и привели обратно, где произошло это событие, укус случился. И тогда змея высосала яд из тела этого человека. И там была тарелка с молоком, она высасывала и помешала в молоко. После чего этот человек, он был в воде долгое время, и, в общем, он выжил. Этот человек, он выжил, и это реальное событие. Гуру Махарадж сказал, что говорить о преданности.
вы шутите с вашей преданностью, с вашей духовной жизнью. Даже материальные мантры работают, как мантры змеям, мантры привидениям. Все это работает, но, конечно же, это нуждается в могуществе через Гурудева. То есть не каждый, не будут они работать в случае всех и каждого. То есть, но если вы прерываете связь с Гуру Варгой, то что говорить о ваших мантрах, если я правильно поняла? Будут ли они работать? Кто-то был во Вриндаване, и там были разные политические лидеры и министры, и все, в общем, собрали, чтобы получить милость чью-то. И там построили какую-то структуру из бамбука. Не разобрала я. И, в общем, случился подобный случай. Мальчик был укушен змеей, практически умер. И все попросили вот этого Дебра Бабу. Я не говорю вам, что вам нужно становиться таким бабой. Но я вам просто привожу пример. Все заплакали и попросили этого Бабу спасти ребенка. И Баба, он позвал змею. С мантрами позвал змею. Змея приползла. И Дебра Баба стал разговаривать с этой змеей. «Почему ты укусила этого мальчика? Он же невинный. Зачем ты его укусила?» И змея ответила: «Он совершил ошибку в предыдущей жизни. Я — это всего лишь месть. Но тебе не следует совершать реванш». Кто-то, когда меня атакует, хочет мне отомстить, это не, хочет мне как-то насолить, это не значит, что я должен отвечать подобным. И, в общем, по запросу этого бабы, змея, она забрала обратно яд. И И баба сказал, что дайте ему горячего ги. И после, в общем, через 2-3 дня этот мальчик, он пришел в себя. То есть его вылечили в конечном итоге. Бхагаван пребывает в нашем теле. Параматма как в качестве параматмы, и йоги, они пытаются поднять воздух. И пытаются оставить тело из вот этого вот места на макушке. Это называется сиддхи. И то же самое произошло в случае Сати-деви. Сати-деви, она подняла вот этот вот огонь или воздух, когда Дакша, он оскорбил Шанкар-бхагавана, и она не смогла этого вытерпеть, она решила оставить свое тело. Она села в Падмасану, она опустила то есть на как называется, закрыла лицо платком и сконцентрировала огонь, тело, и постепенно подняла его, и тело загорелось, и она таким образом оставила тело. Бхагаван Шри Кришна сказал: в лодке вчера ты меня спросил, как прям в случае кшетры, кшетрагья. В Гите вы прочитаете об этом. Там говорится о кшетре и кшетрагья. Кшетра значит поле. Кшетра — это поле. Если вы там посеете семя, то
И если условия будут благоприятными, то семя прорастет. Подобно тому, бесконечное количество джив целую вечность скитаются по этим мирам и принимают разные тела, оставляют их, принимают другие тела. То есть в зависимости от семени. Все зависит от семени. А что такое семя? Семя — это ваши самскары. Все зависит от самскар предыдущих или от самскар, которые вы развиваете в этой жизни. То есть в зависимости от этого ваше тело и ум все получают результаты. Все зависит от семени. Это означает, что дживатма, она, то есть это тело, оно получает какие-то самскары. И в зависимости от природы, вы, то есть зависит все от природы, вы увидите, что ваш младший сын, он такой, а старший сын, он совершенно другой. Все зависит от природы. Это тело может быть сравнено с полем. Когда вы помещаете в поле семена, после того вы поливаете, и условия, если они благоприятные, то семя прорастает. И разные растения дают разные плоды, то есть пшено дает пшено. И не то, что, например, как сказать барли по-русски, не может барли, растение барли вам заплодить баклажанами. Откройте свои глаза, ваши глаза закрыты. Попробуйте, попытайтесь их открыть полностью и увидеть, что происходит. И по милости Гуру Вайшнава, попытайтесь открыть свои глаза, и вы поймете, все, что бы ни происходило в мире, вы начнете это понимать, и тогда никто вас не сможет обмануть, никто не сможет вас обдурачить. Но будьте осторожны. Кто-то может даже попробовать вам отомстить. Есть один Бхагават Махарадж, это ученик Шрилы Прабхупады, ему дали яда, а другой саньяси, и ему подмешали яд в йогурт. Он умер. Бхагават Махарадж, он не умер. То есть его спасли в больнице. То есть будьте осторожны. Сейчас вот духовная сфера — это очень сложное такое. Будьте осторожны, не бегайте здесь и там, как обезьяны. Будьте осторожны. Если вы не искренни, если вы не получили Гуру Крипу, вы не выживете. Только Гуру Крипа вас защитит. Гуру Крипа Хи Кевалам. Кшетра и Кшетрагья. Вот мне преданный задал такой вопрос. Бхагаван Шри Кришна пишет в Бхагавадгите, Арджуна, это тело мы можем сравнить с полем. И какое-либо семя ты там не посеешь, и прорастет то растение. Ваше тело — это поле. И в зависимости от ваших самскар, вы получили это тело. И в зависимости от ваших предыдущих, ваше тело зависит от ваших предыдущих самскар. Тигр получает тело тигра в зависимости по причине своих предыдущих самскар, а слон получает тело слона из-за своих предыдущих самскар. И тут ничего не поделаешь, это происходит автоматически. То есть вы получаете это тело, и семя, оно там. И семя, оно прорастает постепенно.
Кшетра и кшетрагья. Бхагаван Шри Кришна говорит очень ясно, это тело может быть сравнено с полем. А кто является кшетрагья? Кто, у кого есть полное понимание кшетры? Если у вас есть кусок земли, то у вас есть документы на него, вы знаете, что, где эта земля находится, в какой местности, где вы купили эту землю, вы знаете всю информацию подробную. То есть вы знаете положение этой земли там на севере, кто на севере там живет, кто на востоке живет. На востоке там пустое поле, на западе там то это, на севере там преданный какой-то живет. То есть кшетрагья означает тот, кто обладает знанием по поводу, об этом теле. Он называется кшетрагья. Тот, кто обладает знанием об этом теле, то есть о своем имуществе. Это земля, это тело, это имущество дживатмы. Это мое тело. Когда я спрашиваю, когда вы спрашиваете кого-либо, кто вы, вам отвечают, мое имя такое-то, такое-то, но я никогда не спрашивал имени вашего и где вы живете. Я хотела узнать, кто вы. А вы отвечаете, мое имя такое-то, такое-то, я живу в Бразилии и так далее. Но кому это интересно? Кому это интересно? Я заинтересован в вашем, вашей реальной identity. Вашей реальной личности. В теле находятся две кшетрагья. Одна кшетрагья, ну, то есть знаток кшетры, это параматма, это супер сверхдуша. Он истинный кшетрагья. Но вы считаете, что это тело, оно ваше тело, но вы тоже кшетрагья. Но ваше знание, ну то есть ваш титул, он бесполезен, он, ваше знание, оно подкрепляется майей. Когда вы работаете на компьютере, таким же образом вы, вами управляет майя, то есть вы управляете компьютером, а майя управляет вами, и вы не знаете об этом. В материальном мире существует столько много умных людей, они могут решить разные проблемы в уме. В Японии маленький мальчик, он может в уме совершать то есть произведение огромных чисел. Мы используем калькулятор, мы используем телефон, и наша способность к размышлению, она падает. Мы используем 15-20% нашего разума. У нас нет силы, мы не используем свой интеллект. Но в Японии обучают таким вещам. Есть одна женщина, она ученая. Ее зовут Шукунтала Деви. Рамануджам. Вы слышали имя Рамануджам? Ее выгнали из школы. А позднее она доказала, что она была самой возвышенной, ну, то есть самой лучшей в математике. И старшего сына тоже выгнали. То есть в материальном мире вы можете найти такие умы. В материальном мире Шукунтала Деви, она в конечном итоге она стала гражданкой Америки. Они позвали ее, пригласили, прям вот как вот этот вот ученый, он обнаружил что-то там, какое-то открытие совершил в генетике.
Он был из Панджаба, тоже уехал в Америку. В общем, вот эта ученая, она пришла в какой-то университет, и там была какая-то формула большая, и там сидели люди за компьютерами, пытались решить эту проблему, и они не могли никак решить эту задачу. Она посидела, посмотрела и уже дала ответ. Как это возможно? Я думаю, в материальном мире существуют такие умы. Ученые на компьютерах не могли решить эту задачу, она просто в уме все решила. Рамануджия, она такая великая ученая, не Рамануджа-ачарья. Кто-то может подумать, что я говорю сейчас о Рамануджа-ачарье. Нет, Рамануджиям, она великий математик. Все возможно. По милости Бхагавана, Бхагаван иногда дает какой-то определенный талант кому-то, тебе, ей. Когда я сажаю семена в поле, зависит от того, какие семена я сажаю, то есть что посеешь, что и пожнешь. Раджа, тама, сатва. Когда ваша душа, ваш дух оставляет тело, то самскары, они в Гите Бхагаван говорит, что самскары следуют за душой, как аромат цветка следует за цветком. В саду красивые цветы. Я не знаю, есть у вас сад? И когда я сажусь в саду, то я чувствую аромат жасмина. То есть вы можете понять, что это благоухание жасмина. Никто вам не показывал жасмина, но вы уже почувствовали аромат жасмина. И Бхагаван точно так же он объясняет, когда ваша атма, когда ваш дух покидает тело, тогда вместе с духом, то есть самскары, они следуют за душой, прям как аромат цветка за цветком. Цветок ко мне не приходит, но я чувствую запах цветка автоматически. Поэтому в форме тонкого тела ваши самскары, они следуют за душой. Это тонкое тело, оно привязывается к атме, приклеивается и, в общем, ожидает следующего рождения. Иногда случается так, что кто-то рождается сразу же, а иногда требуется какое-то время, чтобы получить рождение. После чего дживатма рождается. И то есть дживатма, она становится маленьким ребенком, но самскары уже внутри. У вас нет информации об этом. И когда ребенок растет, ну, значит, созревает, ну, то есть все органы чувств, вы можете обратить внимание на его поведение, то есть они становятся каким-то определенным образом. Когда он совсем маленький, то есть его органы чувств, они еще не развиты, но когда все развивается постепенно, вы тогда обнаруживаете, о, мой младший сын, у него такая природа, а старший сын обладает такой природой, и это зависит от их самскар предыдущих. Бхагаван Шри Кришна говорит, например, в этой жизни вы совершили баджан, но вы не достигли успеха. То есть вы не достигли совершенства. Вы что-то сделали, совершили какой-то баджан, и этот результат, он не может быть никогда разрушен. И это нечто позитивное. Бхагаван сказал, в Бхагавад-дхарме работает таким образом. То есть до какого момента вы дошли, с того момента вы начнете в следующий раз. Бхагаван вам даст такую возможность. Это преимущество Бхагавад-дхармы. Бхагавад-дхарма никогда не будет
разрушена, то есть плоды. Когда вы слушаете Харикатху, а это с вами останется на вечность, как эффект. Харикатха, она никогда не может прозвучать напрасно. И не может, вы не можете ее прослушать напрасно. И когда тело развивается, вы осознаете природу. Что-то вам нравится, что-то вам не нравится. И Бхагаван Шри Кришна говорит, когда кто-то следует Бхагавад-дхарме, ну и не достигает успеха, то есть, значит, не в том случае, если преданный не совершает вайшнава-апарадхи, если кто-то, ну, то есть, не, обязательно не должно быть больших оскорблений. Если человек совершает оскорбление вайшнава-апарадхи, он даже не получит человеческого тела, станет животным. Потом поднимется немножечко, может быть, потом принят рождение в семье чандалов или в племени в каком-нибудь. Когда атма оставляет тело, она оставляет его вместе с самскарами. Самскары следуют за ней, как подобно тому, как аромат следует за цветком. И атма, она входит в следующее тело, принимает следующее тело. И в зависимости от тех самскар развивается следующее тело. И, конечно же, в этой жизни у вас есть возможность общения с гуру вайшнавами. И, конечно же, ваши самскары могут измениться. Конечно же, ваши предыдущие самскары. Посмотрите, какой расчет. Предыдущие самскары, они приплюсовываются к настоящим, ну, то есть к самскарам этой жизни, которые вы создаете. То есть это совершаются вот эти расчеты, то есть плюс-минус. То есть вы зарабатываете новые деньги, предыдущие деньги вы можете. То есть все складывается. То есть что-то я заработал, что-то я потратил, то есть им нужно сложить, вычесть все. И ваши предыдущие самскары нужно приплюсовать к вашим настоящим самскарам. Если предыдущие самскары были плохие, но вы создаете хорошие самскары сейчас, благодаря общению, тогда после какого-то определенного времени вы сможете сминусовать плохие самскары, и в следующей жизни у вас будут уже лучшие самскары. Об этом написано в Ведах. Апурва означает «превосходный». Но это значение, оно буквальное. Апурва в данном случае обозначает предыдущее плюс настоящее плюс-минус, то есть то, что остается, и тогда дживатма, она это забирает с собой в следующую жизнь. Дживатма — это стрилинга, это женский род. То есть это называется апурва. Об этом пишется в Ведах. Бхагаван сказал, истинный кшетрагья — это Бхагаван, это Параматма. Но другой кшетрагья, который обладает ложным эго, он тоже кшетрагья, но это фальшивый кшетрагья, он не настоящий кшетрагья. Бхагаван, он видит все, как Параматма. Он видит всю вашу деятельность, вашу природу. Бхагаван говорит, дживатма, она влияется сатвой, тамой и раджасом в зависимости от предыдущих самскар. Бхагаван объясняет, и если кто-то хочет меня обвинить, то я здесь ни при чем. Это правила, которые работают в вечность. Я не могу разрушить эти правила. Зависит от предыдущей деятельности, от предыдущих поступков, от предыдущих самскар. Люди, они движимы предыдущими самскарами. Это майя. Я никогда никому не говорил, не делайте этого, не делайте того. Я сказал всем, придите ко мне. Я никому никогда не рекомендую в шастрах
что нужно совершать какие-то ритуалы или благочестивые поступки, или грехи. Я никогда не даю такие советы. Я никогда об этом не говорил. Я всегда говорю, придите ко мне, но им не нравится, они не заинтересованы в этом. Я только лишь сказал, придите ко мне. Приходите ко мне. А, я могу сделать это, я могу сделать то, я обладаю такой возможностью. Таким образом, дживы, они себя сами заточают. Бхагаван, он не принимает результаты ваших благочестивых поступков или греховных поступков. Вы должны будете принять последствия. Каждый поступок, закон Ньютона, каждый поступок, вы получите результат, равный по силе, противоположный по направлению. Махапрабху сказал, что по милости Санкиртана вы получите полное благо. Сегодня я остановлюсь на этом. С какой шлоки я начал? Like Kampur, you know, Kampur can be vaporized.